Героем нашей истории является бабушка по имени Тамара Андреевна. Она была обычной жительницей деревни, но в ее сердце горела огромная любовь и забота о внучке, которую она воспитывала одна. Родители девочки, ее дочка и ее муж, погибли в страшной автокатастрофе, оставив девочку под опеку бабушки. Тамара Андреевна была сильной женщиной, которая несла на своих плечах всю ответственность за воспитание маленькой девочки. Однажды в деревню приехали неизвестные люди. Они требовали от бабушки денег, утверждая, что ее погибшая дочь задолжала им крупную сумму. Старушка, не имея никаких доказательств и не веря этим людям, отказалась отдавать им деньги. В ответ на отказ, эти люди начали ее оскорблять, толкая и избивая руками и ногами. Невинная старушка страдала от боли, но не сдавалась, она была готова постоять за свою честь и достоинство. Все это наблюдала внучка бабушки, маленькая девочка, которая смотрела на происходящее с испугом и слезами на глазах. Такое насилие и жестокость были для нее чем-то совершенно непонятным. Она хотела помочь своей любимой бабушке, но была слишком маленькая и бессильна перед этими жестокими людьми. Внезапно, откуда ни возьмись, из темного леса выбежал волк. Странным образом, волк был не агрессивным, а наоборот, выглядел очень миролюбивым и спокойным. Он рванулся к бандитам и начал их прогонять, выпустив пронзительный рев. Люди испугались и попытались убежать, оставив свои злобные намерения. Волк же, казалось, был посланным небом, чтобы защитить бабушку и ее внучку. Тамара Андреевна смотрела на происходящее с изумлением. Она не ожидала такого поворота событий, но при этом чувствовала, что волк пришел, чтобы помочь им. Он спас их от опасности и обеспечил им безопасность. В глазах бабушки было благодарное чувство и надежда на лучшее будущее. После этого инцидента жизнь в деревне вернулась в свои привычные русла. Бабушка и внучка продолжили жить в своем тихом доме, встречая каждый день с улыбкой и благодарностью за каждую минуту, которую проводили вместе. Они никогда не забывали о волке-спасителе, который пришел к ним в тот судьбоносный день. Тамара Андреевна рассказывала о произошедшем волшебном событии всем жителям деревни. Ее история стала легендой и символом силы и защиты. Волк стал знаменитостью, и его изображение часто можно было увидеть на народных узорах и рисунках. Все жители деревни благодарили волка за его помощь и верили, что добро всегда победит зло. Так и продолжалась их жизнь, бабушка и внучка, обладая внутренней силой и неуязвимостью, преодолевали все трудности, которые встречались на их пути. А волк оставался их тихим хранителем и защитником, который всегда был рядом, готовый помочь во время беды. История Тамары Андреевны и ее внучки стала предметом обсуждения и восхищения во всей деревне. Они стали примером силы, мудрости и настоящего героизма. Бабушка и внучка доказали, что любовь и семейные узы могут преодолеть любые трудности и помочь справиться с самыми темными испытаниями судьбы. Их история стала легендой, которая будет передаваться из поколения в поколение, вдохновляя всех на подвиги и веру в добро. Вот такая удивительная история. А что вы думаете по поводу данной истории? Делитесь своим мнением в комментариях.